Еду, женщина стоит, остановился подвезти. А сам думаю, а как начать беседу, а что сказать? Думал, она говорит, остановитесь мне здесь, я уже приехала. Все, благовестие закончилось. Эх, на душе немножко печаль. Она говорит, действительно, Бог есть. И пошла. Достаточно? Достаточно, друзья. В следующий раз Бог еще найдет возможность этому человеку, как сказать. Ну, мы повинуемся ли мы Духу Святому? Насколько мы вот это действие сегодня угасили уже в себе? Насколько мы невнимательны к Его действиям, братья и сестры. Написано еще, не оскорбляйте Духа Святого. А как можно оскорбить Духа Святого? Такая божественная личность, да мы, сказать, видеть Его не видим, да? Братья и сестры, написано, всякое раздражение, гнев, крик со всякую злобою, а сегодня действительно, там, слышишь, подрались, там где-то за денег, за каких-то поссорились. Вот. И мы сегодня, друзья, хотим, чтобы действие Духа Благодати, оно действовало в нас.